Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового аналітика, льотчика інструктора та полковника збройних сил України Романа Світана Романа Григоровичу. щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Бажаю всім здоров'я навзаєм. Романе Григорович. Говоримо про ситуацію на фронті. Є повідомлення про те, що росіяни знову пролізли у трубу на Харківщині, зокрема, мова йде про те, що вони подавали відстань у 21 кілометр, і все це під між Куп'янськом та населеним пунктом Вільшана. Цей відрізок дороги ворог подолав за 10 годин на виході, вони перевдяглися в цивільний одяг, щоб інфільтруватися в Куп'янськ. Ну тобто, це вже не перший випадок. Сподіваємося, що їх наші військові там зустріли. Але тим не менше, ми ж могли також це передбачити і раніше. Ми якби робили якісь контрзаходи. А якщо це знову відбувається, ну тобто, чому так на ваш? Это потому, что не поставлена задача на уничтожение инженерных сооружений между Украиной и Россией. Вот она не поставлена. Еще больше я скажу, поставлена задача некоторые такие инженерные сооружения сохранять. И валены миллионы гривен для того, чтобы поддерживать их в достаточно, их достаточно рабочем состоянии. Вспоминайте ту же трубу Аммиакопровода ввалили, шмыгаль ввалил тогда десятки миллионов гривен как раз для того, чтобы она поддерживалась. Аммиакопровод, который идет с России на Одессу, то есть идет как раз мимо Купинска, дальше на Балаклею и на, через Днепр на Одессу. То есть вот, вот эта проблема основная. А проблема основная в нашей исполнительной власти. Миллиарды раз об этом уже говорили. Вот наша исполнительная власть, это власть барых, а должна быть власть военная во время ведения боевых действий. И тогда бы, а здесь военные сами не могут этот вопрос решить. Ну вот не могут. Вот есть вопросы там связанные с Чангаром, помните, разминированием и так далее и тому подобное. А из-за того, что не было объявля... объявлено военное положение по Крымской области, не могли военные двигаться по разным причинам. А в исполнительной власти были гражданки. И сейчас та же самая Пока у нас в исполнительной власти, в кабинетах министров, не будет военных офицеров стратегического резерва, а это все офицеры, которые закончили Академию Генштаба. Тысячи человек у нас есть, подготовленных к управлению государством во время ведения боевых действий. Вот как, как только они заходят, они учились этому, они по несколько лет учились в Академии, как раз как управлять государством во, во время войны. Так вот, их не заводят, у нас этих офицеров, ну, я же говорю, тысячи, полковников, генералов, да, им может быть уже за 60, может быть и за 50, в зависимости от возраста и от должности. Но, тем не менее, они могут выполнять задачу как раз вместо шмыгалей. И вот тогда бы вот, генералы бы на 100% в составе кабинета министров, они бы и дали команду на демонтаж всех труб, всех железнодорожных сообщений, всех электро сетей, газовых сетей и так далее, и тому подобное, на глубину армейского тыла, в глубину 50-70 километров. Это вообще первое бы, что сделали военные, военные во власти, в исполнительной власти. И тогда не двигались бы россияне по железной дороге с тех же, с тех же валуек на тот же, же Купинск узловой, и дальше не расползались бы по всей Луганской, Донецкой и Харьковской областей. Области. То есть это до сих пор не сделано, но еще раз повторюсь, это сами военные сделать не могут, не могут, потому что все-таки эти сети, они кому-то принадлежат, это только в режиме партизанской войны, кто-то подарит какую-то гранату, минус бросит, там, или рядом пролетающий дрон Мадяра что-то забудет, упустит какую-то ТМК противотанковую мину и подорвет что-то, еще попасть надо не просто так, вот только так. А реально их надо демонтировать на всю глубину кон контакта с Россией. И вопрос не решается. То есть его можно решить за 2-4 часа, и он не решается. И пока, и пока у нас не будет заменен кабинет министров на людей с базовым военным образованием, оптимальный вариант как раз это вот, этот, прослойка ОСР офицеров стратегического резерва. Пока у нас вот такая беда будет. Постоянно россияне будут пользоваться технологическими коридорами для того, чтобы проникать в наш тыл. Тем более у них сейчас одна из основных задач тактическое простачивание. И они используют практически все такого плана, такого плана технологические моменты. Плюс надо же еще понимать, почему надо Кабмин полностью обновлять на офицеров тактического резерва. Когда, допустим, министром внутренних дел будет не какой-нибудь представитель МВД там, или еще э, из этой темы, а будет, допустим, генерал-лейтенант Наев. Вот представьте себе генерал-лейтенант Наев, который в течение 24 часов 30% состава Министерства внутренних дел отправит в вооруженные силы Украины. И он отправит их в 3 секунды, согласно э, статье 24 закона о нацполиции. И ему не надо ничего это будет доказывать, объяснять, он это делает, он сам это сделает до того, как допустим, тот же премьер-министр генерал Залужный даст ему эту команду. И поверьте, даже если это вот не произойдет, после подачи команды, вот то точно будет стоять все Министерство внутренних дел в ротационном режиме в составе вооруженных сил Украины и приблокненные к нему структуры. А это полмиллиона, как минимум, хорошо обученных людей, которые могут обращаться с оружием. Это на раз, два, три. Вот так надо действовать. А пока, пока это, я бы так сказал, зеленая сопляжусь которая приводит к, к тысячам потерь нашего личного состава. Роман Горович, так, а все ж таки, якщо говорити про ситуацію у Куп'янську, ми пам'ятаємо, так як Герасимов доповідав Путіну, і взагалі говорили, що мовляв, вони вже взяли місто і наші там батальйони перебувають в оточенні. Наш Генеральний штаб цю інформацію спростовував більше, була навіть заява від Верховного головного командувача про те, що є плани щодо би, деокупації, так і ну, як би, зачистки, скажімо так, від росіян міста. Так, от на сьогоднішній день як, як виглядає ситуація і що Что это, ну, еще потребно ну, да. частково, это. ну, они, может быть, что-то и взяли, но только не город. Они там специалисты что-то брать. Купинск сейчас в качестве рубежа удерживается, а в том же режиме, как и тот же Болчанск, тот же Покровск, кстати, та же Константиновка, тот же Сиверск. То есть, у нас есть как минимум где-то ну, спиток таких городов, которые как в режиме рубежей удерживаются нашими войсками. А он не контролируется полностью, он не дает возможности, эти рубежи не дают возможности россиянам дальше двигаться. Вот в Купинске такая же самая ситуация. Там идут городские бои, идут контрдействия, причем с обоих сторон. Россияне пытаются что-то захватить, мы пытаемся отбить Взять под контроль особенно логистику на, на левый берег. Но там вопрос не в самом Купинске, там вопрос в Купинске узловом на левом берегу. А, то есть левобережный наш плацдам, который мы удерживаем в районе Купинского узлового россияне его разбивать кабами боятся, ну что боятся, они же пытаются взять Купинск узловой в чистом виде. Ну то есть, чтобы можно было потом эту станцию распределительную использовать как раз под задачи железнодорожной, железнодорожной переброски российских войск. То есть они пытаются сделать с Купинского, будут пытаться сделать с Купинского узлового такой же хаб, как и Валуй. А мы не дадим им это сделать. То есть мы удерживаем левый берег Купинск узловой, но логистика туда идет через реку Оскол, в том числе в районе Купенска. И вот сейчас идет как раз борьба за вот эту основную логистическую цепочку, тот мост или те подходы, выходы через реку, которые можно использовать в районе Купинска. Почему, в принципе, там и обострилось противодействие. Но оно есть, там, там до окружения, но ну, не просто далеко, там, там, нечем, там нечего окружать-то по большому счету, потому что рубеж. А этот рубеж удерживается, вот никто же не говорит об окружении Волчанска. Почему? Потому такой вот, в режиме рубежа удерживаются некоторые позиции в Алтянске, то же самое и в Покровске. То есть сейчас в Покровске рубеж обороны, это примерно железная дорога, которая делит там Покровск на, на, определенные части. Вот южная часть Покровска ее контролируют россияне, северную часть Покровска от этой железной дороги контролируют украинские войска. Это и есть рубеж, который не дает возможности россиянам дальше двигаться в сторону, в сторону Днепра, ну то есть на Павлоград дальше. Yeah. <laughs> Максим Журин із третього армійського корпусу каже про те, що поки всі обсасують його цитую переговори, та кожен пункт окремо фронту нікуди не подівся, і ситуація там рухається тільки в гіршу сторону на деяких ділянках за відсутності термінових змін буде вже критична ситуація. Він каже, що насправді такої швидкості просування ворога я давно не пам'ятаю, і він каже: а що стосується пунктів угоди, які б вони були впевнені, що вони просто не будуть дотримуватися, як зі сторони Російської Федерації. І так і за сторони заходу. Так, коли ми кажемо про е, таку оцінку ситуації в цілому на по всьому фронті, що він каже, що вона вже критична і до і до цього доходить. Чи це так? Ну вона критична як мінімум полгода. Ми об этом вами з вами говоримо З весни. коли стало зрозуміло, що зелені власті просто тупо здають Донбас, а інформаційну кампанію у движенні. с Курского направления на Киевское, тогда сняли основные части с Восточного фронта и перебросили их на Курское направление. Мы же это помним, мы с вами сколько раз об этом говорили, об этих безумных на всю голову депутатах, которые пытались подсветить в положительном, положительном плане как раз вот такую переброску. А в конце концов, к чему это привело? К движению россиян по всему Восточному фронту. Ну, то есть, вот эта ситуация критическая, она как раз уже как минус полгода. Идет техническая э, сдача Донбасса. Техническая вот таким, таким способом. Не ставят строй силовиков, которые могли бы напитать корпуса, которые сейчас на Восточном фронте. И сняли на Курское направление, тогда, когда нужно было, сняли на Курское направление э, дополнительные части. И дали возможность россиянам занять лучшее тактическое положение для дальнейшего движения. Они заняты. Они практически обошли покровско Мирноградскую агломерацию. Они подошли тогда сдали, тогда же в это время, летом, сдали Часовьяр Торецк, они подошли к Константиновке. Сдали Ямполь, они подошли к Сиверску, сейчас пытаются двигаться там в сторону Славянска и Лимана. Они тогда, так как на, с правого берега Скулы их не выбили, они подошли уже с севера Купинска, к северу Скупинска. И самое главное – разогнали летом, был разогнана группа, тактическая группа Наева, генерала Наева, которая удерживала направление Угледарское, Кураховское направление в районе Богатыря. Их разогнали, опять же, часть бригад забрали на Курское направление, генерала Наева отправили куда-то, на посмотреть, постоять со стороны, и тогда те корпуса, которые разворачивались практически при развороте, пропустили россиян, они двинулись на несколько десятков километров, и сейчас подошли уже к Гулейполю с востока, не с юга, с юга бы они не подошли, с востока подошли вдоль ракадных дорог, то есть вот эта критическая ситуация, которая создавалась не вчера, не сегодня она создалась, она создалась в течение всего лета, а сейчас у россиян, ну, это кульминация, этой э, критической ситуации, они пытаются с нее что-то выжить. Но до сих пор у нас есть возможность их остановить. Больше скажу, есть возможность их оставить в зиму в полях. Потому что они вроде как везде все по, -по полуокружили, но они в полуокружили через поля. А в полях зимой, ну, не камельфо. Это как минимум модальными средствами поражения, начиная от EV дронов, заканчивая оперативными дронами и артиллерией, и авиацией в достаточном количестве. Можно их пораздалбывать, по крайней мере проредить к весне, это как минимум. Потому э, ситуация тяжелейшая на данный момент, но не критичная с точки зрения невозможности действий. Возможность действий до сих пор остается. Просто ее никто не использует. Я уже на пальцах миллиарды раз об этом говорил. Пол миллиона дармоедов э, в этих в погонах правоохранителей болтаются по тылу, а на линии соприкосновений нет пехоты. Вот и все. Придумайте с трех раз, что надо сделать. Ни у кого мысли не возникало эти полмиллиона, как как минимум 20% 100 тысяч завести вооруженные силы Украины. Что еще тут непонятного, что надо делать? Только этого не делается. Значит, что? Значит, сдают просто Донбасс. То есть те требования Путина под остановку боевых действий после захвата Донецкой области, вот они это проводят только без декларирования этих действий. Якщо брати ще більш скажімо так конкретно обговорювати цей план Дональда Трампа, з'явилася інформація про те, що, начебто, Україна погодилася обмежити чисельність збройних сил України до 800 тисяч військових. Financial Times пише із посиланням на високопосадовців і невирішеними залишаються питання територій та гарантій безпеки для України. Просто раніше лунала цифра в 600 Тисяч, так що Україна обмежувала тепер, що мовляв Україна погодилась до 800 тисяч. Якщо так станеться, ми ну, теоретично так, проговоримо ці моменти, і залишить саме таку цифру, і буде підписана тоді ця угода, що це для нас означатиме? Ну, перше, сам контекст, да, сама ідея. А діло в тому, що соглашаются на ограничення вооруженних сил та сторона, яка програла которая, которая капітулірує. Ну, это надо четко понимать. Соглашается на ограничение своих боевых возможностей проигравшая сторона. Это было с Германией, это было с Японией, с Италией и так далее, и тому подобное. То есть вот тогда было ограничение как такое. С Венгрией это было в свое, в свое время, с Турцией, кстати, в том числе. То есть, но если мы автоматически соглашаемся на ограничение наших вооруженных сил, то мы подтверждаем нашу капитуляцию. То есть здесь дело не в цифрах как таковых. Мы, может, и не потянем 800 тысяч. Мы можем просто тупо не потянуть даже 800 тысяч. То есть здесь дело, еще раз повторюсь, не в цифрах, а в самой концепции подхода. То есть на нее нельзя ни в коем случае идти. Почему? Потому что это потеря суверенитета. И первый, кто будет проталкивать эту идею и вообще подпишет эту тему, его надо конкретно брать под стражу по 111 статье Уголовного кодекса это в чистом виде измена почитайте 111 статью Уголовного кодекса. Действия, совершенные лицом по ограничению обороноспособности государства, являются уголовно наказуемыми. По статье 111 его измена. Все, все остальное уже, ну, даже доказательной базы не нужно. Здесь уже она есть, уже на априории. А все, кто ратует за это дело, то есть это 110-я статья. Там та же самая формировка, только попытка просунуть в информационное поле саму идею. Как таково. а потому все это даже не граничит с уголовным кодексом. Это и есть уголовный кодекс, это уголовные статьи в чистом виде. Потому ну, смысл их обсуждать. Это, это уже должна работать контрразведка по этому вопросу. Это раз. Ну а второе, любого плана подписанное мирное так называемое соглашение, там все практически потеря суверенитета. Хотя первым пунктом Рубио, скорее всего, внес подтверждение суверенитета. Вот это надо оставить и забыть за все остальные пункты. Вот он можно будет подписывать. И за него голосовать всем. Только вопрос, зачем? У нас суверенитет подтвержден нашей Конституцией и уставом Организации Объединенных Наций. Вот всех, кто там пропихивает какие-то пункты по ограничению нашего суверенитета, им надо прибить колбу. Устав можно соточкой, знаете, ну, двухсоткой, гвоздем, так, вогнать в этот мост, который пытается просунуть все, что противоречит уставу организации, введенных нас. А там практически все пункты, кроме первого, противоречат этому уставу. То есть сохранение суверенитета читайте первый пункт и не читайте все остальные. Нет смысла, потому что первый пункт, он всеобъемлющий. Не, нет смысла это все проговаривать. Это вижу, борьба с ветряными мельницами, которая дает возможности Путину на данный момент просто давить на украинское общество, общество с помощью авиационных атак, ракетных атак, когда мы теряем большое количество наших жизней. Это, власне, то, что произошло и цієї доби, Семь жертв в Киеве. Наши щирые співчуття. На ваш погляд, будут ли масштабные атаки? Будут однозначно. Сегодня контакт. В Абутабе они там встречаются этот дрисков, как там через дрис, что-то такое, с российской делегацией. То есть они пытаются просунуть план какой-то друг к другу. А вот для того, чтобы усилить позицию переговорную российскую, россияне нанесли атаку по, чисто по Киеву. Впереди контакт между нашей делегацией и Трампом. И вот это здесь будет серьезнейшая атака. Вот зная россиян в этом смысле, уже 12-й год за ними отслеживая, то есть они подымут, даже может быть по прямой просьбе того же Трампа, подымут переговорную позицию Трампа, то есть нанесут серьезнейший удар по всем нашим инфраструктурным объектам. Потому сегодня количество жертв царствуем всем небесное, оно еще может быть по отношению к следующей атаке меньше, чем ожидаемое. И вот эта проблема большая, почему никто никогда не вступает с террористами в переговоры. Российскую, Российскую империю надо объявить государством-спонсором терроризма, чистом виде прекратить с ними любые контакты. Уменьшится количество жертв, так как даже террористы, понимают, что убийства ни к чему не приведут, они просто не будут беречь ракеты. Ну, это как минимум, это понятно. Причем объявить Россию государством спонсором терроризма на раз, на раз, два, три можно. Он Мадуру объявили террористической организации, Венесуэл имеется в виду, там эти все кланы. Так это, это ж, там не сотни тысяч погибших, ну, как у Путина, да, да, допустим, так почему до сих пор их не объявить? И с ними переговариваются. И это проблема для нас. Эта проблема еще вытекает, вспоминайте, сахарную сделку, которую Эрдоган организовал. Первые ракеты как раз именно в таком террористическом ударе, они пошли на Винницу. Как раз в день заключения этой сахарной сделки. И вот оно до сих пор тянется. Так, Пісков підтверджував, що він казав, що ці атаки це якраз тиск і примушення до миру, коли ви кажете про визнання терористичної організації. Ну от Пісков вже сказав, будь ласка, от ну є... так, а що надо? Що ще надо, щоб признати Росію спонсором тероризму? Верні, терористичка організація, вообще тож Російську Федерацію, як тикову? Ну, це вопрос к тим. Переговорщикам, я не знаю, нашим партнерам, которые до сих пор этого еще не сделали. К американцам тоже большой вопрос. А с кем вы разговариваете? О чем вы разговариваете? Ну, признали, сколько их там уже? Пять, по-моему, террористических организаций мировых признано. Вот шестая признана: шестая или седьмая, там по счету я уже сбился. Признавайте и все, прекращайте с ними разговаривать, давайте их давить. А почему ни у кого же не возникает вопросы, что делать с террористами? То есть их надо давить. І давить надо надо Російську Федерацію треба розпускати давням, санкционным давлением, воєнним давлением, непосредственным уничтожением російської армії уже на полі бою, либо в тылах противника, в зависимости від возможностей. У Росіян, до речі, шириться інформація, що можливе там завершення війни, зупинку бойових дій можуть підписати саме військові, і називається прізвище Герасимова, а також Олександра. Арман Рольчегович, это, в принципе, Александр Серьский. Может, прийти на такие крок? Ну, два россиянина не могут договориться, по большому счету. Так, это э, такой сарказм, ну, не совсем, наверное, э, так, так сказать, положительный, но тем не менее. Возможность такая есть, конечно, есть. Капитуляцию в основном подписывают военные. Именно капитуляционные действия всегда подписывают военные если кто вот помнит капитуляции все, вспоминайте, начиная, это даже за последние 100 лет, в основном подписывались именно военные. Потому что возможность такая есть, я ее не исключаю. А зависимость Тырского от нашей зеленой мешкухи, ну прямая, мы же это видели, то есть как Ванька в Танька иногда, уже ну, не совсем на генерала похож в этом смысле. Потому что есть проблема такая, надо быть однозначно нашему обществу, к этому, ну, сразу реагировать на такого рода действия. Но я думаю, реакция будет по месту. Дело в том, что в той присяге, которая отдается украинцами, украинскому народу, украинскими военными, украинскому народу, там четко забитые действия и обязательства военнослужащих. Сохранять суверенитет и витальную сторону. Если Сырский начнет подписывать капитуляцию, то рядом стоящий офицер обязан его пристрелить до того, как он что-то подпишет. Ну, то есть, и вряд ли он пойдет на подписание этой, понимая, какая реакция будет у э, военных, которые, ну, любой военный это, у этого обязанность получается, по большому счету предотвратить капитуляцию Украины, потерю суверенитета и государственной целостности. А это как раз в чистом виде, если будет капитуляционные требования, я там практически через одно, вот в этом плане, даже в оставшемся, через одно это капитуляция, то есть это потеря суверенитета территориальной целостности и обязанность любого военного, хоть где бы он не находился, самое интересное, на пенсии, кстати, в том числе, прекратить любыми средствами капитуляцию и потерю суверенитета территориальной целостности. И там то подписание. Этого, кстати, боятся, именно такого действия военных. Боятся как раз вся эта израильский табор этих зеленых карказябьев, которые не знают, как сдаться, они же с 2022 года сдают. Вот Арахамия подписал, и бедный там бегал по химуки, уворачивался от давления после этой подписи. Но ну, еще, еще ходит, вроде как надувает щеки. Но я думаю, недолго, потому что контрразведка должна этим вопросом заняться. Но опять же, вопрос контрразведки. Это контрразведка должна, это ее непосредственная задача. Не дать возможности потерять суверенитет, территориальную целостность нашего государства. А контрразведка и ГУС не дует на, на данный момент по, по противодействию, когда идут переговоры по капитуляции Украины. Вот это вопрос еще контрразведки. Большой вопрос. Романе Григоровичу, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Нагадую глядачам, що інтерв'ю ви із вами можете дивитись і на цьому Ютуб каналі. Тому, хто ще не підписався, долучайтеся, будь ласка, до нашої спільноти. Залишайте свої коментарі та запитання. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічі. Романе Григоровичу, вам щиро дякую та буду вас чекати у гостях.